Доброе утро, дорогие телезрители. Это «Утро Якутии» на каналах Якутия-24 и НВК Саха. И это пятничное утро. Проведем для вас мы, Полина Долинская и Руслан Ачиров. На календаре у нас 4 июня, пятница. Сегодня мы узнаем, можно ли получить перерасчет ЖКХ в случае, если вы уезжаете в летний отпуск, а также при каких случаях вы вправе требовать компенсацию при получении прививки от COVID-19 или же если у вас возникли какие-либо осложнения. Ну а также мы узнаем, с какой зарядки начинает свой день малыши из детского сада «Петушок» в Уснере и с какими впечатлениями вернулись юноармейцы из Москвы. Впереди нас ждут выходные, и мы узнаем, что подготовила нам киноафиша. Накануне 220-летия великого русского поэта Александра Пушкина мы посетим Национальный художественный музей и увидим очень редкий портрет поэта. Ну а в конце мы, конечно же, переместимся на нашу крышу, где на фоне восхода для нас поет певица Надежда Варламова. Ну а также напоминаем, что мы работаем в прямом эфире. Вы всегда можете общаться с нами с помощью нашего WhatsApp номера 8 914 273 44 88. Отправляйте свои пожелания, делитесь своими планами на выходные, поздравляйте родных и близких с праздниками. Ну и также наша страничка в Инстаграм «Утро Якутии». Подписывайтесь, ставьте лайки, узнавайте анонсы будущих программ и смотрите передачи в повторе. Ну а что для нас подготовила погода в эту пятницу? Давайте узнаем прямо сейчас. В 6 часов утра температура воздуха в центральных районах составила 11-18 градусов со знаком плюс. В заречной группе Улусов потеплело от 9 до 14 градусов тепла. В южных сегодня ожидается 9 градусов выше 0, в Вилюйской группе от 12 до 18 градусов, в Нижнеленских 15 со знаком плюс. В западных от 9 до 15, в Колымо-Индигирской группе Улусов 9-18 градусов тепла, в Янских 12-18. На северо-западе Тикси 0 градусов, Оленек плюс 9. В городе Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 15 градусов со знаком плюс. Атмосферное давление 744 миллиметра ртутного столба. Ветер юго-восточный дует со скоростью 1 метр в секунду. В течение дня преимущественно без осадков. Ветер юго-западный с порывами от 4 до 9 метров в секунду. Днем нас ожидает полноценное лето. 28-30 градусов тепла. Самые актуальные и свежие новости на этот час мы узнаем в нашем выпуске новостей с новостным обозревателем Владом Давыдовым. Доброе утро, коллеги и уважаемые телезрители. В студии Влад Давыдов. Это новости к этому часу. Формат празднования национального праздника Исэх Туймады определит оперативный штаб. Об этом сообщили в пресс-службе мэрии столицы. Ранее дата и проведение Исэха Туймады в местности Усхатын были определены 26 и 27 июня. Сообщалось ранее, что праздник будет посвящен Году здоровья. В этом году об онлайн-праздновании Исэха по решениям районных оперштабов заявили Усть-Алданский, Хангаласский и Чурапчинский районы. А вход на республиканский Исэх-Аланхо в Алекминском районе разрешат только для гостей, вакцинированных против коронавируса. Как сообщили в Государственном комитете Якутии по занятости населения, благодаря принимаемым мерам по восстановлению экономики и численности занятого населения ситуация на рынке труда стабилизируется. По сравнению с началом этого года, на начало июня наблюдается снижение численности зарегистрированных безработных на более чем 6 тысяч человек. По данным, в качестве безработных всего зарегистрировано 22 236 человек, что по сравнению с началом года ниже на 6 660 человек. Тем самым уровень регистрируемой безработицы по сравнению с началом года снизился с 5,7% до 4,5%. Детский лагерь «Сосновый Бор» объявляет о приеме детей на июнь и июль месяцы. В этом году приемная кампания летнего отдыха организована через портал Е-услуги. Родители могут подать заявление уже с сегодняшнего дня. Для этого сначала нужно зарегистрироваться на портале. Далее в разделе находит направление на отдых и оздоровление детей.
заходит на данный раздел, и портал автоматически родителя переведет на его личный кабинет в госуслугах. Через логин и пароль проходит в госуслуги и находит муниципалитет, куда собирается родитель направить своего ребенка. Это может быть любой район республики или же город. Выбираем и начинаем заполнять заявление, формы заявления, данные заявителя, данные ребенка. Далее в свойствах ДОЛ, то есть детского оздоровительного лагеря, родитель находит смену, в которую планирует отправить ребенка, и ставит галочку «без льготы». Голосование по выбору временных автобусных маршрутов, которые будут действовать во время проведения ремонта проспекта Ленина в Якутске, объявили в столице. На голосование выставлены маршруты номер 1, номер 2, 4, 6, 7, 8, номер 15, 17, 18, 19 и номер 41. На каждый из них предлагается выбрать один из двух схем. Онлайн-голосование на портале госуслуг продлится до 14 июня. В работу идет та схема, за которую проголосовало больше всего человек. Центр управления регионом и мэрия организовали сбор мнения горожан по поручению главы республики Айсена Николаева. Таковы новости к этому часу. Эфир продолжат коллеги. Сразу чувствуется, что сегодня конец рабочей недели. Прямо сразу первое сообщение. Причем не просто не поздравление кого-то с днем рождения, да, а просто всем желают доброго утра и хорошего настроения. Спасибо абоненту с последними цифрами номера 3491. Ну а мы, конечно же, благодарим вас за то, что вы начинаете свой день вместе с нами. Тем более, что все располагает для хорошего настроения, потому что наступило долгожданное лето. Ну и не за горами, так сказать, пляжный сезон. Для того, чтобы держать себя в тонусе, предлагаем вашему вниманию зарядку с Марией Мироновой. Доброе утро, меня зовут Мари, я фитнес-тренер. Я покажу сегодня отличную зарядку, которая заряжает на полный день. И поехали! Итак, первое упражнение. Мы ручки напрягли, прикрыли пах, встали на носки. И делаем выпрыжку на носках, ножки в стороны вместе. И ручки над собой поднимаем. Работаем в течение 20 секунд, отдыхаем 10 секунд. Итак, второе упражнение. Мы делаем выпад назад, колено 90 градусов, спинка прямая, в поясничке легкий прогиб. Работаем также в течение 20 секунд, отдыхаем 10. Итак, третье упражнение. Из состояния прямо мы ползем в планочку, не опускаемся вниз, просто зафиксированный корпус и обратно поднимаемся на прямые ножки, наверху выдох. Четвертое упражнение. Мы садимся в стул, делаем легкую выпрыжку вверх на носки и обратно также приземляемся мягко на носки. Колени 90 градусов, ягодицы отводим назад, в пояснице легкий прогиб. Пятое упражнение. Мы делаем выпрыжку на носках вперед-назад, при этом совершаем удары ручками. Из состояния стульчик, из приседа, да, мы совершаем подъем вверх, делаем локоть колена на выдохе, обратно возвращаемся в стул, делаем носок, ручка, обратно в стул, противоположная рука, опять колено, опять сели в стул и опять противоположный носочек на выдохе. Ну что, была отличная зарядка, желаю всем прекрасного дня и пока! Когда возникает вопрос, что приготовить на завтрак, на ум, конечно же, приходят либо яичница, либо омлеты. Хотя ингредиенты самые доступные и простые в мире насчитывают более 1000 рецептов. И сегодня мы предлагаем вашему столу японский омлет, который поможет нам приготовить шеф-повар ресторана «Вино и мидии» Григорий Тетерин. Здравствуйте, меня зовут Тетерин Григорий, я являюсь шеф-поваром ресторана «Вино и мидии». И сегодня я приготовлю для вас японский завтрак. Так, для этого нам понадобится яйцо, овощи. Блюдо простое, состоит из 2 яиц и обычного витаминного салата.
Яйца можно жидкие оставить, так и оставить до полной готовности, довести их. Но мне нравится в полусыром виде. Можем вылаживать на тарелочку. Аккуратненько, красиво. Начнем готовить салат. Для начала сделаем японскую заправку. Для этого нам понадобится зернистая горчица, совсем немножко, мед обычный, гречневый, пчелиный, без разницы, и соевый соус. Чуть замешиваем. Все, заправка у нас готова. Нарезаем овощи. Это будет огурец, болгарский перец и морковь. Можно резать как соломкой, так и кубиком. На ваше усмотрение. В моем случае это будет соломка. Режем тоненько. Улаживаем все это в гастроемкость нашу. Следующий перец. Берем нашу заправочку, заправляем ее. Буквально 2 ложечки хватает. Все замешиваем. Такой вот у нас витаминный салатик будет с глазуньей нашей. Улаживаем. Все это украсим зеленью. Наш завтрак готов. Приятного аппетита! Голодный тигр – страшная сила. На видео тигр зоопарка Санкт-Петербурга демонстрирует свой характер и намекает, что ему можно нести еду и побыстрее. Излюбленное место нашего Амадея – это крыша его домика. Там он спит, отдыхает и даже кушает кусок мяса, он сразу же несет туда, чтобы полакомиться. Кошки часто выбирают место повыше, откуда хорошо видна местность, и тигры не исключение. Думаю, многие в детстве... Да, очень... Даже тигр завтракает. Да, конечно. После Ну, нашей программы. Я думаю, он съедает за завтрак все, что мы съедаем за завтрак, обед и ужин. Вот. Ну, а в продолжение, я думаю, многие в детстве мечтали быть крановщиком, да, с помощью... ну я на Полину смотрю. Полина, ты не мечтала быть крановщиком? Нет, ну я как бы хотела сначала пойти по стопам моей матери, которая строитель. Но вот краны всегда меня завораживали. Больше всего мне нравилось... Мне хотелось узнать секрет. Вот как за одну ночь он вырастает таким большим? Где он был до этого? Слушай, ну здорово, потому что действительно вот управлять огромным краном, поднимать, опускать строительные грузы, я думаю, это была мечта многих, да, в детстве. Ну а тех, у кого сбылась эта детская мечта, мы поздравляем с профессиональным праздником. Сегодня День машиниста крана. Ну а также давайте узнаем, какие еще даты и события выпадают на день 4 июня в нашей постоянной рубрике. 4 июня – Международный день невинных детей, жертв агрессии. Это один из праздников ООН. Также сегодня День машиниста крана в России. По народному календарю северный ветер 4 июня предвещает несколько дней без осадков. Если погода жаркая, значит зима будет морозная, а если идет дождь, то зима будет снежная. 4 июня 1705 года Петр I разрешил Никите Демидову строить новые металлургические заводы на Урале. 4 июня 1800 года завершилось строительство Белого дома в Вашингтоне. В этот же день, в 1897 году, в Петербурге началось строительство крейсера «Аврора». 4 июня 1922 года вышел первый номер журнала «Крокодил». Сначала он был иллюстрированным приложением к газете «Рабочий», а с 13-го выпуска стал самостоятельным изданием. В 1962 году в этот день на советские экраны вышел первый номер сатирического киножурнала «Фитиль». Его обычно показывали в кинотеатрах перед началом основного фильма. 4 июня 1777 года родился Алексей Ермолов, русский военачальник и государственный деятель. 4 июня 1801 года на свет появился Михаил Бестужев-Рюмин, русский офицер и декабрист.
4 июня 1975 года родилась Анджелина Джоли, американская актриса, режиссер, фотомодель и общественный деятель. Именины в этот день празднуют Владимир, Даниил, Захар, Иван, Макар, Михаил, Павел, Софья, Фадей, Федор и Яков. В период отпусков многие якутяне уезжают, соответственно, в отпуск и оставляют пустовать квартиру. Можно ли получить перерасчет на услуги ЖКХ и как это сделать? Накануне мы встретились со специалистом и обсудили все эти вопросы. И прямо сейчас гость нашей студии. Специалист отдела контроля за ТСЖ, начислением платежей за жилищно-коммунальные услуги и лицензирование предпринимательской деятельности по управлению многоквартирным домом. Внимание на экран. Любовь, доброе утро. Здравствуйте. Перед отъездом в отпуск каким образом собственник должен уведомить службу ЖКХ? Нужно ли предоставлять копии авиабилетов или достаточно прийти и написать заявление с указанием дат? Смотрите, собственники имеют право получить расчет за период временного отсутствия в жилом помещении на основании заявления. Такое заявление они подают в управляющую компанию до начала периода временного отсутствия или после, но не позднее 30 дней после того, как они уже прибыли в место постоянного жительства, то есть в квартиру, в которой они за которую хотят получить перерасчет. К такому заявлению необходимо приложить акт об отсутствии технической возможности по установке индивидуальных приборов учета коммунальных ресурсов в жилом помещении. Также к заявлению прилагаются документы, подтверждающие период временного отсутствия, которыми могут являться как авиабилеты, либо если человек находился на лечении, то это могут быть справки из медицинского учреждения. Если ребенок уехал учиться в другой город или населенный пункт, и там проживает в общежитии, то необходимо также предоставить справку, подтверждающую факт проживания в этом общежитии. Вообще список документов, подтверждающих временное отсутствие, не является ограниченным. Главное, чтобы такие документы содержали в себе сведения о дате начала периода временного отсутствия в жилом помещении и дату окончания периода временного отсутствия. В течение какого времени рассматривают заявление? Заявление рассматривают в течение 5 дней с момента получения управляющей компанией соответствующего заявления. А что можно пересчитать и чего нельзя? В данном случае собственники и пользователи помещений могут получить перерасчет за период временного отсутствия за такие коммунальные услуги, как холодная вода, горячая вода, канализация, электрическая энергия и газ. Но электрическая энергия и газ только в том случае, если она предоставляется на хозяйственно-бытовые нужды, а не на услуги отопления. Перерасчет они не могут получить граждане за такие услуги, как уборка двора, уборка дворовой территории, место общего пользования, техническое обслуживание, капитальный ремонт. То есть услуги по содержанию жилого помещения, они не подлежат перерасчету. Большое спасибо вам за такую интересную познавательную беседу. Всего доброго. Спасибо вам. Полина, скажи, у тебя есть домашний питомец? Да, у меня есть кошка. Ты как-нибудь дрессируешь? Насколько мне известно и как показал опыт и практика, кошки не поддаются дрессировке, но какие-то определенные принципы дисциплины можно им привить. Но на это тоже требуется время, потом она продемонстрирует свой характер. Действительно, с кошками все гораздо сложнее, но тем не менее, как научить дисциплине, например, маленького щенка или собаку, мы расскажем вам в следующем сюжете. Доброе утро, уважаемые зрители! С вами снова московских Людмила и наша рубрика «Мой питомец». Также со мной присутствует доберманша, зовут ее Уника. И сегодня мы с вами обсудим, для чего же нужно дрессировать собаку. Но прежде всего вы приобретаете щенка. Щенок – это чистый лист рядом, да. То есть он ничего не умеет, он ничего не знает. В мире животных щенка обучает мать, либо вожак.
Когда вы приобретаете щенка, всю ответственность по обучению берете на себя вы. Если собаку не воспитывать, не дрессировать, она у вас будет расти как трава в поле, то есть что выросла, то выросла. Вот у меня доберманша, она очень активная, очень спортивная собака. Если с ней не заниматься, это будет ураган, который вас несет, который будет мешать жить окружающим. Будет очень неуправляемая собака, даже может быть агрессивной. Но при правильном воспитании, при правильной дрессировке, это великолепный друг, компаньон, охранник, помощник вам. То есть это великолепный ваш сопровождающий. Виды дрессировки бывают разные. То есть начинаем мы со щенячьей школы, потом у нас собачки проходят общий курс дрессировки, и потом уже специализированные дрессировки, такие как защитно-караульная служба, поисково-спасательная служба, разыскная служба. То есть уже у охотничьего собаководства там идет другое направление в плане охоты. Щенячья школа начинается с 3 месяцев. То есть вы приобретаете щенка где-то в 1,5-2 месяца, ставите все прививочки до 3 месяцев, и в 3 месяца вы уже приходите на щенячью школу. Щенячья школа – это воспитательная дрессировка. То есть там мы закладываем в собачку все основополагающие команды, основополагающие навыки. Сидеть. Вот. А потом уже дальше переходите на более специализированный, усложненный курс. Это общий курс дрессировки. То есть с 3 до 6 месяцев вам нужно пройти щенячью школу. С 6 и старше собаки могут пойти на общий курс дрессировки. После общего курса дрессировки, где-то начиная с года, служебные собачки могут пойти на защитно-караульную службу, начинать потихонечку осваивать. То есть у каждой собаки свое предназначение. Если же у вас собака не породистая, все равно хотя бы основной первоначальный курс вам нужно пройти, просто необходимо пройти, чтобы вам потом жить спокойно и окружающие были безопасны. А на сегодня все. Желаю вам хорошего, удачного дня и берегите и любите своих питомцев. Лето – прекрасная пора, и нужно, конечно, ценить каждый летний день нашего короткого лета. Ну а какие есть еще способы насладиться этими прекрасными днями, мы предлагаем вам увидеть на видео. Самое из доступных, мне кажется, это морское и речное увлечение. Знаешь, смотреть на такие кадры одновременно и восторженно, какие-то чувства вызывают внутри, и страшно от этого становится. Да, и вот глядя на них, хочется уже пойти на реку, но, по-моему, для маломерных судов судоходство разрешено с 7 после 7 июня. Я думаю, вся река заполнится лодками.
Ну а в конце мая молодежно-патриотическому движению «Юнармия» исполнилось 5 лет. Бойцы алданского отряда отметят первый серьезный юбилей, правда, чуть позже. В день рождения одна группа юнармейцев пребывала в Москве, а вторая в Тынде. А в первые дни лета ребята вернулись обратно. По-армейски лаконично и четко бойцы отряда Юнармии Алданского района отвечают на вопросы командира. Однако сдерживать бьющие ключом эмоции и впечатления ребятам непросто. Всего 2 дня назад 7 бойцов вернулись из Москвы, где проходил Всероссийский форум, посвященный 5-летию движения Юнармия. Форум был очень активный, у нас как сердцебиение, как пульс бесконечно, что-то куда-то все бегут, и для нас был ранний подъем, это вообще очень хорошая закалка, потому как часовой пояс отличался на 6 часов разница, мы уже были готовы в 5 утра. Достижения и перспективы юнармейского движения, встречи с известными людьми и мастер-классы, экскурсии и соревнования. Программа форума была очень интересной и разнообразной. Особенно ценным оказался обмен опытом и общение. Знакомились с некоторыми ребятами, я нашел себе даже 2 новых друзей, мы сейчас переписываемся по социальным сетям. И мне очень понравилось то, что там было очень много общительных, позитивных и добрых ребят. Юнармейцы из разных уголков страны быстро нашли общий язык и подружились. Дух соперничества сопутствовал лишь играм и соревнованиям. К слову, алданские бойцы показали отличные результаты в стрельбе и в физической подготовке. Всего нужно было немного пробежать, проехать на канате, проскользить по лавке и кидать ножи. Массу впечатлений и новых знаний бойцы получили от поездки в город воинской славы Ржев. Во время войны Смоленщина явилась своеобразным форпостом на подступах врага к Москве. Под Ржевом похоронено 21 000 советских солдат. Мы узнали много нового, что город Ржев держали в заключении 17 месяцев. Через пару дней после того, как первая группа юнармейцев отправилась в Москву, их сослуживцы выехали в Тынду, чтобы присоединиться к агитационно-пропагандистской акции «Мы – армия страны, мы – армия народа», объявленной Министерством обороны. День рождения юнармии для алданских бойцов выдался очень необычным, а традиционное празднование впереди. Праздно, получается, у нас одна группа ушла на Москву, другая в Тынду. Это как в той песне «Дан приказ ему на запад», другим в другую сторону. В общем, получается, сейчас группы все собрались и планируем сейчас провести именно юбилей, отметить. Бойцы алданского отряда юнармии полны идей. Пообщавшись со сверстниками из других регионов, юные защитники Родины планируют внедрить в практику ряд методик. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. Одна за другой ведущие страховые компании запускают новые продукты, связанные с защитой от рисков при вакцинации от коронавируса. Названия продуктов оптимистичны. Иммунитет без риска, здоровая прививка, как и суммы выплат от 50 000 рублей и почти до 1 миллиона. И все же эксперты рекомендуют клиентам внимательно ознакомиться с условиями полиса, прежде чем поставить подпись под документом. Гость нашей студии Светлана Воронина, руководитель направления страхования жизни «Капитал Лайф». Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, вот пандемия, она оживила рынок страховых услуг. Некоторые страховые службы уже в марте начали предлагать свои услуги. Вот насколько у нас в Якутске распространена именно такая вот практика, и есть ли уже первые выплаты? Ну, все верно. Все прекрасно знают, что в прошлом году в марте появился у нас вот такой вид заболевания. Появился спрос. Клиенты стали спрашивать, а как я могу застраховать себя и своих близких? Об этом, естественно, задумывается каждый человек. И страховые компании разработали соответствующие программы. Каждая компания, они имеют свое направление. Поэтому нужно всегда внимательно слушать своего страхового агента, и обязательно ознакомиться с договором. Потому что многие клиенты приобретают и забывают. В договоре указаны все пункты, по которым именно будут предоставлены услуги, и, соответственно, какие выплаты. По поводу выплат, у нас в нашей республике первая выплата была в июле месяце. Прошлого года? Да, конечно, потому что продукт был запущен уже в апреле, даже в конце марта прошлого года.
Все прекрасно знают, что у нас уже было 3 волны так называемых. Люди страхуются полностью семьями, есть коллективы целые, и, соответственно, получают выплаты в соответствии с суммой и условия, какие именно там предоставлены. Вот некоторые компании предлагают также страховую защиту от осложнений после прививки. В чем она заключается? Есть ли какие-то нюансы? Сейчас средствами массовой информации, да, многие больше знают, чем даже врачи. К сожалению, прививки не всегда проходят положительно. Поэтому, чтобы защитить себя, клиент и приобретает такой полис. Как он работает? То есть у человека на руках уже есть сертификат о прививке. Да? Там же сразу описано, врач предоставляет, что возможны какие-то там на следующий день повышение температуры, небольшие изменения, покраснения, да. Это, естественно, не входит в эту защиту. Но если в течение 30 дней у человека появляются уже там определенные риски, да, они указаны в договоре, то клиент должен обратиться именно по телефону, который указан в договоре. Мы предоставляем услуги, а уже ведет специалист московской клиники, то есть он сопровождает в течение всего этого периода. И так как у нас лето наступило, у нас сейчас две. Одна проблема – это клещи, а вторая у нас летние отпуска, летние лагеря. Какие здесь нюансы именно есть в плане страхования? Да. Есть же уже запросы какие-то на вот эти продукты? У нас уже существует этот полис, да, стоп-клещ в течение 2 лет. Ранее клиенты, выезжая за пределы республики, приобретали эту страховку. Но, к сожалению, несмотря на наши климатические условия, клещ дошел и до нас, участились случаи. И здесь как раз-таки также основной аспект, да, о котором забывают клиенты – клеща не нужно доставать самому. Его нужно предоставить обязательно в медицинское учреждение. Это уже не страховой случай тогда получается? Его же нужно проверить. Он же может быть, скажем, не вирусным, а может быть вирусным. Если вирус, то потребуется соответствующее лечение, которое оплачивает данная страховка. Страховка очень дешевая, поэтому я предлагаю каждому, кто собирается в эти выходные в лес или на дачу. На Покровском тракте вообще уже, по-моему, порядка 5 лет были случаи, когда доставали клеща. Кстати, про природу, да, скоро также сезон летних лагерей для детей. Какие есть особенности для страхования детей, например, в детском лагере? Смотрите, в данном случае предложение коллективного страхования, оно, естественно, дешевле для клиента, да? И в то же время спокойствие для родителей, потому что ребенок находится под защитой. Я хотела бы сказать пару слов в данном случае, что у нас в Якутске есть накопительное страхование жизни. Это как раз-таки решает вопросы не такого хаотичного, что «ой, нужна страховка», а подумать о своем школьнике, что он будет поступать, скажем, через 5-7 лет, накопить ему, и этот полис будет периодически везде участвовать, не только в лагере, но и дома. Чаще всего случаи происходят по статистике дома. Поэтому прислушайтесь к страховому агенту. Если он к вам пришел, это значит, нужно уже принять решение положительное. Друзья, берите на вооружение и, конечно же, берегите себя. А далее наш эфир продолжают новости. Доброе утро, коллеги и уважаемые телезрители. В студии Влад Давыдов. Это новости к этому часу. В Минобрнауки России подведены итоги отбора образовательных организаций высшего образования на подготовительных отделениях, в которых предусмотрено обучение за счет бюджета на 2022-2023 учебный год. Северо-Восточному федеральному университету выделено 30 бюджетных мест для обучения, сообщили в пресс-службе вуза. Прием документов на подготовительное отделение начнется с 1 июля. Выпускники прошлых лет на платной и бюджетной основе могут поступить по разным профилям – гуманитарный, медико-биологический, технический, социально-экономический и общеобразовательный.
Департамент по охране объектов культурного наследия начинает ежегодный сезон экспедиций по памятникам истории и культуры в районах республики. Мониторинг объектов проводят с целью фиксации состояния памятников и выявления фактов нарушения закона об охране объектов культурного наследия. Таким образом, осмотр памятников в этом году пройдет в Мирнинском, Ленском, Сунтарском, Нюрбинском, Верхневилюйском и Вилюйском районах. Самое большое количество объектов археологии, по 7 памятников, планируют изучить в Сунтарском и Вилюйском районах. Пресс-конференция по итогам чемпионата России по вольной борьбе среди женщин международного турнира серии Гран-при Иван Ярыгин прошла накануне в столице. Напомним, на ярыгинском ковре якутские борцы завоевали 5 медалей. Победитель турнира Ариан Тютрин окончательно закрепился в сборной Беларуси, выполнил норматив мастера спорта международного класса и далее будет готовиться к чемпионату мира. Бронзовый призер Нюргун Сергин в данный момент продолжает тренировки во Владикавказье. Что касается серебряного призера Виктора Рассадина, то он примет участие на турнире Али Алиева в конце июня. А призеру чемпионата России и ярыгинского турнира Севиль Назаровой и личному тренеру Киму Колодезникову вручили денежный сертификат. Результата у меня, можно сказать, давно не было. И в новом весе я показал, на что я способен. В 70 килограмм я хочу еще показать результат. Я только закрепился, можно сказать. Конечно же, отдельно благодарю Роману Андреевичу Власову, который мне помогал. И я ему помогал в каких-то моментах. Во время пандемии мы с ним работали. Таковы новости. К этому часу продолжат коллеги. Уже в это воскресенье, 6 июня, исполнится 222 года со дня рождения великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина. Личность и творчество Пушкина стали источником вдохновения ни одного поколения мастеров изобразительного искусства. Живая, неуловимая и непостижимая внешность поэта привлекала внимание художников, привлекала их испытать свои силы, и на всех портретах он получался совершенно разный. Один из портретов имеется в коллекции Национального художественного музея Якутии. Национальный художественный музей обладает прекрасным портретом великого поэта Александра Сергеевича Пушкина, выполненным выдающимся гравером Вильгельмом Матте. Его форты когда-то украшали все собрания сочинений русских писателей, книги и журналы по искусству, выпускавшиеся в дореволюционной России. Он был учителем и другом очень многих великих художников, таких как Левитан, Кустодиев, Сомов, Репин и многих других. Его имя часто упоминали в мемуарах его художники-современники. Ему несказанно повезло, он был признан при жизни и пользовался большой популярностью. В его работах всего 2 цвета – черный и белый. Матте говорил, гравер украшает сложную симфонию красок и передает ее в черном и белом. Количество работ гравера почитать весьма сложно. Листов во форте известно около 300, причем 225 из них – портреты. Один из них – великолепно исполненный портрет Пушкина. Манера исполнения точна и высоко поэтична. Матте вдохновенно запечатлел поэта, оставив на память лик гения русской поэзии. Каждый год в честь великого поэта у портрета Пушкина в музее проводятся пушкинские часы. Дети читают строки из его произведений, ведутся диалоги и разыгрываются литературные сцены. Это стало очень доброй традицией, и очень приятно, что даже малыши, придя в музей, спрашивают: «А у вас есть Пушкин?» «Есть», — с гордостью отвечаем мы. Поэтический мессия, на Руси он, как Россия, всеобъемлющ и велик. Ныне мы поэта славим и на пьедестале ставим прославляющий нас лик. Водные процедуры для всех. Ленинградский зоопарк поделился уникальными кадрами, съемками под водой. Камера засняла, как выдра находит себе пропитание в воде. Все ее тело идеально приспособлено для плавания. Гибкий сильный хвост она использует в качестве руля. Между пальцев у нее специальная плавательная перепонка, а ноздри имеют специальные клапаны, чтобы в нос не попадала вода. Излюбленная пища этого хищника – рыба, но он может также поедать и лягушек, и водных беспозвоночных.
Даже выдры занимаются спортом. Ну а если вы думаете о здоровье своих детей, хотите, чтобы они были здоровыми, то начинайте день с зарядки, как это делают в детском саду «Петушок» в Уснере. Вот так начинается день у дошколят. Первый, второй, рассчитайся. Первый, второй, первый. Две шагами строится. Раз, два, три. Ребятам повезло. Их педагог Васса Васильевна очень любит спорт и учит всему не только малышей, но и их родителей. В детском саду «Петушок» работа по охране и укреплению здоровья детей скоординирована с работой по физвоспитанию. Используются разные виды двигательной активности детей. Гимнастика, физминутки, физкультурные занятия, подвижные игры в зале и на улице. С карусели никто не встает. Спортивные занятия и подвижные игры оказывают огромную роль в физическое и психологическое развитие ребенка. У нас в детском саду в основном занятия проводятся в игровом формате. Во время подвижных игр у детей неосознанно проявляется ловкость, быстрота, координация, глазомер. С особым удовольствием ребята занимаются в своем тренажерном зале. А куда снимаешь? Уже сейчас в каждой группе есть свои спортсмены-чемпионы. Мы с папой давали каталог 3 место. Я с папой каталог получил 2 место. Прыжок в длину получил 1 место. Я заняла 1 место. Родители поддерживают желание своих детей заниматься спортом. Многие из ребят посещают спортивные кружки и секции. Здравствуйте. Мы забираем Пашу пораньше, мы ходим на дзюдо. Наша семья спортивная, дочка, муж. Мы любим заниматься волейболом, а сын любит заниматься дзюдо. Папа наш масс-рейслер. Давно замечено, что подвижные, веселые дети, как правило, раньше других обнаруживают таланты, активнее осваивают окружающий мир, и именно из них вырастают новаторы, способные принести в мир новые идеи. И пусть ваш ребенок не станет чемпионом, но он на всю жизнь получит необходимую закалку, необходимый толчок внутреннего роста. Действительно, очень важно с раннего возраста прививать любовь детей к спорту. Особенно если учитывать, что ребятишки, они бывают очень гиперактивные. Вот такие занятия спортом, они помогают концентрировать их внимание. Ну, мы продолжим спортивную тему. Да, потому что не только с детства нужно заниматься спортом, но и в течение всей жизни. Да. Вот как, например, Том Хэнкс. Известный актер, он случайно попал в фотосессию молодоженов во время своей пробежки в парке. Голливудский актер во время пробежки по Центральному парку в Нью-Йорке наткнулся на фотографирующихся молодоженов Элизабет и Райана. Артист остановился и принял участие в фотосессии. Во время съемок в объектив попал сам бегун, и фотограф на время решил опустить фотоаппарат, чтобы дождаться, пока он уйдет из кадра. Однако этого делать он не собирался. Он снял бейсболку и сказал: «Привет, я Том Хэнкс». Актер поцеловал руку невесты, произнес поздравления, а после сделал селфи, которое позже разместил у себя в Твиттере. Что бы ты сделал, если бы мимо пробегал Том Хэнкс? Я бы побежала следом. Заодно бы я была бы ближе к своему кумиру, пообщалась бы, спросила, как у него дела, ну и занималась бы спортом. Что бывает так, что часто бывает так, что в произведениях литературы или в кино отрицательные герои выглядят очень эффективно, эффектно и порой даже затмевают главных положительных героев.
Так можно сказать о Ганнибале Лекторе, а также о Малефисенте. И вот сегодня в кинотеатрах стартует фильм, главная героиня которого тоже злодейка. Чем хорош этот фильм и какие еще премьеры нас ждут на этой неделе в обзоре киноафиши. Главная премьера этой недели от студии Disney – «Круэлла». Это история становления одной из самых знаменитых анимационных злодеек Круэллы де Виль, известной нам по истории 101 далматинца. Но Круэлла не всегда была злодейкой. В молодости она носила имя Эстелла, была талантливым дизайнером и мечтала попасть в мир высокой моды. По дороге к модному Олимпу она встречает жестокую и хладнокровную баронессу фон Хельман, главного законодателя в мире моды, которая берет девушку под свое крыло. Но не только погоня за модными тенденциями движет Эстеллой. Она испытывает жажду мести. И тогда на свет появляется ее альтер-эго. Жестокая, циничная, но все так же талантливая Круэлла. Держитесь. Главные беды еще впереди. Быстрей, быстрей. Также на экранах продолжение нашумевшего хоррора 2018 года «Тихое место». Фильм является прямым продолжением первой части. Семья Эббот вынуждена покинуть свой дом после нападения монстров и отправиться на поиски других выживших, чтобы вместе противостоять ангелам смерти. Но совсем скоро они обнаруживают, что существа, охотящиеся на звук, не единственные враги за пределами безопасной песчаной тропы. Откуда они пришли и способно ли человечество выжить в столкновении с ними, мы увидим в кино. Недостойны спасения. Итак, Фред Фитцел, кем вы себя видите через 5 лет? На большой экран выходит триллер «Выбор Федерико Фитцела». У Фреда Фитцела кризис среднего возраста. Стабильная работа и отношения с девушкой уже не устраивают его. И Фред начинает задаваться вопросами, как жить дальше, что выбрать, стабильность и размеренность или пожертвовать всем ради осуществления давней мечты. Внезапно Фреда начинают одолевать призраки прошлого. И, возможно, разобравшись с прошлым, Фред сможет сделать правильный выбор в будущем. У вас талант. Вы хотите быть ребятами, которые сняли 2 видео, или хотите быть таким, как все? Это только начало. И еще одна премьера недели – драма «Мейнстрим». Фрэнки, как и добрая половина жителей Лос-Анджелеса, мечтает о славе, но прозябает на нелюбимой работе в баре. Но случайная встреча на улице с чудиком Линком меняет ее жизнь. Ролик с участием Линка взрывает интернет и делает Фрэнки и Линка главными звездами Ютуба. Заручившись поддержкой влюбленного в нее друга, а также беспринципного продюсера, Фрэнки делает из Линка настоящего онлайн-революционера со своим шоу и миллионами подписчиков. Но чем популярнее становится Линк, тем больше напоминает героев собственных карикатур. Это было здорово. Полина, скажи, у тебя было такое, что вот есть отрицательный герой в фильме, но вот он для тебя стал каким-то таким вот любимчиком, что ли? Да, у меня в жизни была такая ситуация, и я думаю, она у многих так произошло. Все это касается франшизы Гарри Поттера. Мне изначально понравился профессор Снейп, но, как оказалось, это моя интуиция, наверное, расположила к хорошему, чуткому преподавателю. Потом ведь в конце 8-й части раскрылась его настоящая сущность и все его мотивы. И честно скажу, я плакала, когда он умер. Ну, получается, ты очень любишь Гарри Поттера? Очень, очень сильно. Я прям уважаю вот эту франшизу и вот даже своим детям прививаю и читать, и смотреть. Отлично. Но сейчас первые дни июня. Природа только просыпается, но скоро наступит самый красивый и яркий месяц, когда все вокруг цветет. Сибирские леса и луга полны разнообразных цветов. Многие из них – ромашки, колокольчики, цветы, белые маки и флора – все расцветает.
Ну что, друзья, настало время переместиться на крышу нашего телеканала и увидеть премьеру песни. И сегодня для нас в эту пятницу Надежда Варламова, певица, автор песен на якутском, русском и английских языках, вместе с бэк-вокалистом Артуром Семеновым, хомусистом, импровизатором, лауреатом и победителем международных конкурсов исполнят песню «Поверь в мечту». Ну, а также им будут помогать танцоры. Да, Алина Тартоева и Чулустан Сантаев, руководитель Академии танца «Инсайт». А песня «Поверь в мечту». Ну и я думаю, сейчас очень хорошая погода, как видно, да, в городе Очень Якутске? хорошая погода располагает к тому, чтобы продолжать нашу пятничную традицию вот такими музыкальными подарками, которые задают вам настроение на предстоящие выходные, друзья. В общем, верьте в свою мечту, заполняйте свою душу вот этими музыкальными вибрациями. Ну а также, друзья, проведите выходные с пользой. И в понедельник встретимся на телеканале Якутия-24 и НВК Саха в программе «Утро Якутия». Да, желаем всем отличного настроения и хорошего окончания рабочей недели.